Участок полностью облагорожен, имеется ночная подсветка и лавочка. — 83 квадрата со всеми центральными коммуникациями. Из самых ценных и интересных вариантов открывается потрясающий вид на море. Исполнение домов как двухэтажного варианта, так и одноэтажного варианта. Хорошая бетонная подъездная дорога и асфальтная фасада прямо на коттеджный поселок. Предусмотрено специальное место для ваших штор. Все дома с ремонтом, с водяным теплым полом, радиаторами и системой вентиляции. В местах выхода на террасу наших домов установлено отопление. Вся система отопления водяного теплого пола выполнена с правильной трубой.